Это прикольно, да. Вот тут. А зачем ты еще делаешь? Не знаю. Так. Ну вообще, Сколько у нас стрим идет уже? точно не знаю. Где-то вроде минут 40 прошло. Или 50. Нет, я думаю, уже где-то 1,5 часа. Ты уже до дропа, ты что, угораешь? Тихо. Сейчас. Что? Как? Тихонько. Так. Ё-моё, ну уже сдохнуть может, а? Может, не орать лучше? Окей, я молчок. Ну, пока что. Тихо. Так, осторожно, спокойно. Да! Сюда! Да! Наконец-то!